Если ты думаешь, что это просто тюрьма, ты ошибаешься. Здесь не ломают сразу. Здесь все происходит медленно. Сначала ты привыкаешь к холоду, к тишине, к этим стенам. Потом перестаешь замечать, как проходят дни. И в какой-то момент ловишь себя на мысли, что это стало нормой. Самое страшное здесь не режим и не одиночество. Самое страшное, как незаметно ты перестаешь ждать, что все это когда-нибудь закончится. Досмотри это видео до конца. Ты поймешь, почему отсюда сложнее выйти, чем кажется. Если чувствуешь атмосферу, поставь лайк, напиши в комментариях, что думаешь, и подпишись. Первое, что чувствуешь — холод. Не тот холод, когда ночью сползло одеяло. Другой. Он не снаружи, он везде. В воздухе, в стенах, в полу. Как будто само здание промерзло насквозь за ночь и теперь отдает это в тебя. Медленно, равномерно, без спроса. Я лежу и не открываю глаза. Еще несколько секунд просто лежу. Потому что пока глаза закрыты, можно не знать, где ты. Мозг еще не включился полностью, и в этом промежутке между сном и пробуждением есть что-то почти свободное. Почти. Потом звук. Металл о металл, где-то в коридоре. Ключи. Потом шаги, тяжелые, равномерные, без спешки. Потом другой звук, глухой удар двери где-то в дальнем конце. И снова шаги, ближе. Все. Промежуток закончился. Я открываю глаза. Потолок. Серый, в трещинах, с желтым пятном сырости в правом углу. Я знаю этот потолок. Я знаю каждую его трещину, не потому что изучал специально, просто он всегда здесь, всегда надо мной, каждое утро. Он первое, что я вижу, каждый день. Харп. И ИК-18. Полярная сова. Вспоминать не нужно, это просто факт, который стоит где-то в голове постоянно, как фоновый шум. 5 утра. За окном темно. Но здесь это ничего не значит. За полярным кругом зимой темно почти всегда. Утро выглядит как ночь, ночь выглядит как утро. Через несколько недель перестаешь понять разницу. Не умом, умом ты ее знаешь, но где-то внутри что-то сбивается. Тело ждет света, который не приходит, и постепенно перестает ждать. Это называется полярная ночь. Звучит красиво, на деле тяжело. Не сразу, постепенно. Я сажусь на кровати, медленно, потому что резко не хочется. Холод моментально облегает плечи, как что-то живое. Куртка лежит рядом, я набрасываю ее сразу, не вставая. Это рефлекс, выработался сам, без усилий. Здесь вообще многое вырабатывается само. Пол. Я смотрю на пол, прежде чем поставить ноги. Бетон, покрытый линолеумом. Линолеум старый, в нескольких местах отошел от основания. Под ним еще холоднее, чем сверху. Я знаю, потому что однажды проверил. Больше не проверяю. Ноги на полу. Встаю. Хата небольшая, 6-7 квадратных метров, на глаз, я не мерил. Кровать, стол, табурет, полка. Все прикреплено, все на своем месте, все как вчера. Подъем здесь не кричат. Это я ожидал, думал, будет как в кино. Громкий голос, ляск, команда на весь коридор. Нет, все тише. Охранник идет по коридору, открывает кормушку, небольшое окошко в двери, и говорит негромко. Подъем. Спокойно, почти буднично. Как будто будет не заключенного, а соседа по общежитию. Это почему-то действует сильнее, чем если бы кричали. Я уже стою. Умываюсь над раковиной. Вода холодная, другой нет. Точнее, горячая бывает, но по расписанию и не утром. Утром только холодная. Ледяная, если честно. Такая, что пальцы немеют после 30 секунд. Я умываюсь быстро. Смотрю на себя в металлическое зеркало. Матовое, мутное отражение. Вижу контур лица. Примерно себя. Этого достаточно. Снаружи минус 32. Я знаю это не потому, что видел прогноз. Просто здесь всегда примерно столько в январе. Иногда меньше. Иногда минус 45. Тогда даже воздух в камере становится другим. Суше, резче. Чувствуешь это легкими. Не больно. Просто ощущаешь, что воздух холодный до самого конца, до легких. Как будто дышишь не воздухом, а чем-то еще.
Харп стоит за полярным кругом. Поселок маленький, несколько тысяч человек, и половина из них так или иначе связана с колонией. Охранники, персонал, семьи. Со стороны просто поселок в снегу. Панельные дома, дорога, фонари. Обычное заполярное место. Только вот в центре забор. Высокий, с колючей проволокой. За забором еще один забор. И еще один. 3 периметра. Между ними контрольно-следовая полоса. Ровная полоса снега, на которой каждый день заново выравниваю поверхность. Чтобы был виден след. Любой. Бежать отсюда некуда. Это не метафора. Буквально некуда. Вокруг тундра. Зимой снег, ветер, темнота. Летом болото. До ближайшего города, Лабытнанги, несколько километров. Но с 3 периметрами и тундрой вокруг эти несколько километров, как несколько сотен. Сбежал один человек за всю историю колонии. Один. Его поймали очень быстро. Больше никто не пробовал. В коридоре снова шаги. Другие, более целенаправленные. Кормушка у моей двери открывается. Охранник смотрит внутрь. Я стою, как положено, руки на виду. Он смотрит секунду-две, закрывает кормушку. Идет дальше. Проверка. Первая за утро. Таких будет еще много, через каждые 15 минут, весь день. 96 раз за сутки кто-то убеждается, что ты здесь, что ты не исчез, что все в порядке. В первое время это раздражает, потом привыкаешь, потом перестаешь замечать. Это, наверное, и есть самое странное. Тогда перестаешь замечать то, что еще недавно казалось невыносимым. Я заправляю кровать. Это обязательно, до завтрака, аккуратно, по стандарту. Уголки, натяжение, все ровно. Раньше я не умел заправлять кровать так. Теперь умею. Теперь делаю это автоматически, не думая, руки сами. Встаю, смотрю на заправленную кровать, потом на дверь. Завтрак будет через 20 минут. 20 минут нужно как-то прожить. Я сажусь на табурет, смотрю в стену напротив. И тут я замечаю кое-что. Что-то, на что раньше не обращал внимания. Что-то в этой стене, маленькая деталь, которая меняет все утро. Но об этом чуть позже. 20 минут я сижу на табурете. Не потому что нечем заняться. Просто это утро. Утро здесь такое. Тихое, тяжелое, с этим холодом в воздухе, который никуда не уходит. Я сижу и слушаю коридор. Шаги, ключи, редкие голоса. Звуки учреждения, которое начинает работать. Механизм запускается. Медленно, как всегда. Без 5-6 слышно, как в конце коридора открывается дверь. Та, тяжелая, с пружиной. Она всегда закрывается одинаково. Сначала медленно, потом резкий щелчок. За несколько недель я выучил этот звук. Теперь он означает одно — идут. Официальная утренняя проверка. Это не то, что было раньше, когда охранник просто смотрел в кормушку и шел дальше. Это другое. Это построение. Дверь открывается, ты встаешь и становишься у входа. Руки вдоль тела. Смотришь на охранника. Он смотрит на тебя. Все молча. Он фиксирует тебя взглядом несколько секунд. Иногда задает вопрос. Жалобы есть? Не с вопросительной интонацией, просто как факт, который нужно озвучить. Жалобы есть. Ты отвечаешь «нет». Он делает отметку. Дверь закрывается. 30 секунд. И так каждое утро. Но сегодня немного иначе. Сегодня шмон. Я понимаю это, как только слышу в коридоре больше голосов, чем обычно. 2 охранников вместо 1. Идут медленнее, останавливаются дольше у каждой двери. Шмон здесь не наказание, это просто часть режима. Плановая проверка содержимого камеры. Все, что есть в хате, должно быть там, где положено. Все, чего быть не должно быть вообще. Это правило простое, и оно работает. Дверь открывается. Заходят 2. Я стою у стены, там, где сказали стоять в первый день и где стою с тех пор каждый раз. Руки на виду. Не двигаюсь. Смотрю в одну точку, примерно на уровне плеча охранника, ни в глаза, ни в пол. Этому не учили официально.
Просто так понятнее всем. Один охранник осматривает кровать, приподнимает матрас, проверяет под подушкой. Второй — полку. Берет книгу, листает, кладет обратно, смотрит в кружку. Да, в кружку. Заглядывает под стол. Все это без злобы, без демонстративности. Просто работа. Методично, быстро, профессионально. Они это делали 1000 раз. И делают так же, как я заправляю кровать. Автоматически, не думая. 3 минуты. Уходит. Дверь закрывается. Я выдыхаю. Не потому, что было что скрывать. Просто выдыхаю. Это рефлекс, от которого не избавиться. Режим здесь — это не слово. Это физически ощутимая вещь, как давление. Оно постоянное, равномерное, и ты его не замечаешь ровно до того момента, пока не попробуешь сделать что-то не по нему. Тогда замечаешь сразу. Все расписано. Подъем — 5 утра, отбой — 10 вечера. Приемы пищи по часам. Прогулка — строго 1 час. Передвижение по территории только с сопровождением. Сопровождение — минимум 2 человека на одного заключенного. При перемещении — стойка. Руки за спину, голова вниз, шаг ровный. Это не унижение, это протокол. Разница важная. Унижение — это когда кто-то хочет тебя унизить. Здесь никто ничего не хочет. Здесь просто протокол, инструкция, буква режима. От этого не легче, но понять можно. Завтрак приходит в 6:30. Звук тележки я слышу издалека. Металлические колеса по бетонному полу. Ритмичный, негромкий звук. Он идет от начала коридора к концу. Сначала далеко, потом ближе, потом у соседней двери. Слышно, как открывается кормушка. Слышно, как ставят поднос. Потом моя очередь. Кормушка открывается, внутрь ставят поднос. Я беру его 2 руками. Кормушка закрывается. Смотрю на поднос. Каша. Сегодня перловая. Серая, густая, без запаха почти. Рядом кусок хлеба. Белый, стандартный. Кружка с чаем. Горячая, это важно. Горячий чай утром — это не мелочь. Иногда кусок масла. Сегодня есть. Я сажусь за стол. Ем медленно. Не потому, что вкусно, потому что торопиться некуда. Потому что это время, которое чем-то занято. Пока ешь, есть занятие, есть действие. Есть что-то, что структурирует эти первые часы утра, когда впереди еще весь день, и думать об этом не хочется. Каша теплая. Это главное. В Харпе теплое ценится иначе, чем где-то еще. Любое тепло — еды, воздуха, воды — здесь ощутимо. Тело замечает это сразу, без усилий. Я держу кружку с чаем 2 руками. Просто держу. Грею ладони. Снаружи темно. -30 с лишним. Где-то в тундре ветер. Здесь его не слышно, но знаешь, что он есть. Здесь всегда ветер. За стеной тихо. Иногда слышно что-то, не слова, просто звук. Движение, присутствие. Там тоже люди, живые, которые также сидят сейчас над своим подносом и также держат кружки 2 руками. В полярной сове около 250 заключенных. Пожизненники, особый режим. Каждый из них прошел суд. Каждый получил приговор без срока, без конкретной цифры лет, просто навсегда, до конца. Кто они, я примерно знаю. Здесь не принято спрашивать напрямую, но информация все равно просачивается. Маньяки, террористы, серийные. Люди, чьи дела были в новостях, там, снаружи, когда все это еще было новостями для кого-то. Теперь тишина. Теперь Харп. Теперь перловая каша в 6:30 утра. Мы не разговариваем друг с другом при перемещениях, не смотрим. Режим изоляции — это не просто слова. Контакт между заключенными сведен к минимуму. Это правило, и оно соблюдается. Сначала кажется, почему? Потом понимаешь. Здесь собраны люди, которых нельзя собирать вместе без контроля. Не из-за правил ради правил, из-за того, кто они и что они сделали.
Изоляция здесь не наказание сверх меры. Это логика. Холодная, безличная, но логика. Я доедаю кашу, допиваю чай, ставлю поднос к кормушке, как положено. Через несколько минут его заберут. Сейчас 7 утра. Впереди день. Длинный, одинаковый, предсказуемый в своей непредсказуемости. Знаешь, что будет проверка. Знаешь, что будет прогулка. Знаешь примерно, когда будет обед. Но не знаешь, как пройдут часы между этими точками. Не знаешь, что придет в голову. Не знаешь, как будешь себя чувствовать в час дня, когда время остановится. Это и есть самое трудное. Не режим, не холод, не изоляция. Трудное — это время. То, как оно движется здесь. Или не движется. Но об этом я понял не сразу. Сначала был день, и я думал, что справлюсь с ним так же, как справился с Супром. Просто час за часом. Просто вперед. Я тогда еще не знал, что именно днем здесь все и начинается. 7 утра. Поднос забрали. День начался. Это звучит просто. 7 утра, день начался. Но здесь это звучит иначе, потому что снаружи темно. Полярная ночь не спрашивает, утро сейчас или вечер. Она просто темно. Одинаково темно в 7 утра и в 7 вечера. И в 3 дня тоже темно. Фонарь за окном горит постоянно. Не потому, что кто-то забыл его выключить, а потому, что иначе не видно ничего. Я сижу на табурете, смотрю на стол. На столе книга. Вчера принесли из библиотеки. Я еще не открывал, просто смотрю на нее. Потом открываю первую страницу, читаю первый абзац, потом второй, потом третий и понимаю, что не помню первого. Возвращаюсь, читаю снова. Это здесь нормально. Мозг не сразу включается. Не потому, что плохая книга, просто мозгу нечем разогреться. Нет входящего потока, который обычно к утру уже создает фон. Новости, разговоры, дорога, люди. Здесь этого нет. Мозг с утра как холодный двигатель. Нужно время, прежде чем он начнет нормально работать. Я читаю абзац в 3-й раз. На этот раз доходит. Хорошо. 8 утра. За окном все так же темно. Фонарь качается от ветра, его не слышно сквозь стекло и стену, но видно, как качается свет. Туда-обратно, медленно. Я смотрю на это какое-то время. Потом понимаю, что смотрю уже несколько минут. Просто смотрю на качающийся свет фонаря. Это не скупо в обычном смысле. Это что-то другое. Снаружи, когда скучно, ты достаешь телефон, включаешь что-то, куда ты идешь. Здесь это невозможно. Поэтому скука превращается во что-то плотное, осязаемое. Она не фоновая, она присутствует физически, как еще один человек в камере, которого ты не звал. Я возвращаюсь к книге, но тут я замечаю кое-что. Мысль, которая приходит неожиданно, пока я читаю про чужую жизнь на чужих страницах. Мысль о том, что снаружи сейчас 7 часов утра по московскому времени. Что где-то люди едут на работу, стоят в пробках, злятся на пробки, пьют кофе в машине, слушают радио. Я пытаюсь вспомнить, каково это — стоять в пробке и злиться. Не могу. Не то, что не помню, просто это ощущение теперь как что-то из другой жизни, как воспоминание о фильме, который смотрел давно. Помнишь, что было, но не чувствуешь. Это одна из вещей, к которым не привыкаешь. К холоду привыкаешь, к режиму привыкаешь, к тишине частично, но к этому разрыву между тем, что снаружи, и тем, что здесь, нет. Он каждый раз ощущается заново. 9 утра. Я отложил книгу. Не потому, что неинтересно, просто устал от нее, устал читать. Это звучит странно — устать читать после 2 часов. Но усталость здесь другая, не физическая, психологическая. Монотонность сама по себе утомляет. Даже если ты делаешь что-то, это что-то в конце концов тоже становится монотонным, и голова просит «хватит, смени, что-нибудь другое». Но другого немного. Я встаю, делаю несколько шагов по камере. 3 шага до стены, разворот, 3 шага обратно. Это не упражнение и не прогулка. Это просто движение. Тело требует движения, и я даю ему это. 3 шага, разворот,
3 шага — разворот. Через несколько минут останавливаюсь. Сажусь снова. Смотрю на стену. На стене ничего. Просто стена. Крашеная, светло-серая, с несколькими царапинами. Одна царапина, длинная, наискосок, похожа на букву. Не на конкретную, просто на букву. Я замечал ее раньше. Сегодня смотрю на нее внимательно. Думаю, кто ее сделал, когда, зачем. Наверное, случайно. Наверное, никто специально не царапал стену. Просто так получилось. Но я смотрю на нее еще какое-то время. Вот что делает с тобой это место. Ты начинаешь смотреть на царапины на стене и думать, кто их сделал. 10 утра. Проверка. Кормушка открылась. Охранник смотрит. Я стою. Кормушка закрывается. 30 секунд. Снова тишина. Между проверками 15 минут. Это знаешь точно, это встроено уже в какой-то внутренний ритм. Не смотришь на часы, просто знаешь. Где-то в голове тикает этот отсчет. 15 минут. Потом снова. 15 минут. Потом снова. Я думал, это раздражает. Первое время раздражало. Потом стало фоном. Потом почти успокаивало. Как ни странно. Это ритм. А ритм — это структура. А структура — это хоть что-то, за что можно держаться. Без структуры время превращается в кисель, в бесформенную липкую массу, в которой ты не понимаешь, где утро, где день, где вечер. 15-минутные проверки — это якоря. Маленькие, жесткие, неудобные, но якоря. Я сел обратно, взял книгу, открыл на той же странице, прочитал один абзац, снова закрыл. 11 утра. Где-то в коридоре голоса. Не у моей двери. Дальше. 2 голоса. Охранники разговаривают о чем-то. Не слышно слов, только интонации. Один говорит что-то спокойно, второй отвечает. Потом оба замолкают. Потом смех. Короткий, будничный. Я слушаю этот смех. Живой, настоящий, случайный смех 2 людей о чем-то своем. Может, анекдот. Может, что-то из их жизни снаружи. Жизни, которая продолжается у них после смены. Дом, семья, ужин, телевизор. Я слушаю, пока не стихнет. Потом снова тишина. И вот тут я поймал себя на мысли, которую не ожидал. Я понял, что жду этих голосов. Не конкретно этих охранников, не конкретного разговора, просто любого живого звука. Звука, который не является частью режима. Ни кормушка, ни шаги по расписанию, ни команда. Просто живой, непредусмотренный звук. Это и есть одиночество в Харпе. Не отсутствие людей, люди рядом, за стенами, в коридоре, а отсутствие случайного. Все здесь запланировано, расписано по протоколу. Случайный смех 2 охранников в коридоре — это единственное, что выбивается из этой сетки. Единственное живое, и ты за него цепляешься. Полдень. Снаружи по-прежнему темно. В январе в Харпе солнце не поднимается над горизонтом вообще. Полярная ночь абсолютная. Никакого рассвета, никакого заката. Просто темно. Весь день. Это, кстати, сложнее всего объяснить тому, кто не был за полярным кругом зимой. Думаешь, ну темно, ну и что? Но тело знает что-то, чего не знает голова. Тело реагирует на свет. На его отсутствие тоже реагирует. Только по-другому. Сначала просто тяжелее вставать. Потом тяжелее думать. Потом все немного замедляется. Не драматично, без яркого симптома. Просто медленнее, тяжелее, плотнее. Это называется сезонное аффективное расстройство. Умное слово для простого. Тебе плохо, потому что нет солнца. Снаружи люди борются с этим. Лампы дневного света, витамин D, выходы на улицу. Здесь нет ни того, ни другого, ни третьего. Здесь просто темно. И ты с этим живешь. Я смотрю на лампочку под потолком. Электрический свет. Желтый, ровный. Не то же самое. Совсем не то же самое. Но это все, что есть. Час дня. Я понял, что последние полчаса просто сидел и смотрел в одну точку.
Не думал ни о чем конкретном. Просто сидел, смотрел. Это пугает первый раз. Потом перестает. Мозг сам выбирает такой режим. Режим минимального потребления. Когда нет стимулов снаружи, он снижает активность, экономит. Это не тупость и не безумие, это адаптация. Но знание того, что это адаптация, не делает легче, потому что ты сидишь и понимаешь, что потерял полчаса, просто так. Ушли и нет их. А таких полчасов впереди еще много, и ты не можешь их заполнить нечем. Это самая точная характеристика дня в Харпе. Ни страх, ни злость, ни отчаяние. Просто нечем. Пустота, которую нечем заполнить. И понимание, что эта пустота надолго. Я встал. Умылся холодной водой. Резко, быстро. Это помогает. Немного, но помогает. Тело реагирует на холод, просыпается, подтягивается. На несколько минут лучше. Несколько минут. Это здесь тоже ресурс. 2 часа дня. Самое тяжелое время. Я читал где-то, не помню где, может, в какой-то книге, которую давали здесь, что у людей в долгосрочной изоляции есть такой феномен. Около 2 часов дня время как будто останавливается. Не субъективно замедляется, именно останавливается. Ты смотришь на часы в 1:50. Отводишь взгляд, делаешь что-то, смотришь снова 2:05. Прошло 15 минут. А ощущение как несколько часов. Я не понимал этого, пока не оказался здесь. Теперь понимаю. Физически понимаю. Вот эти 15 минут между 1:50 и 2:05, они длиннее, чем весь остаток вечера. Серьезно. Субъективно длиннее. Потому что вечером есть точки, ужин, отбой, есть к чему идти. А сейчас середина дня, и до обеда еще час. И этот час стоит как бетонная стена. Я беру книгу, читаю. Считаю страницы. 5 страниц. Потом смотрю на время. 6 страниц. Смотрю. 7 страниц. Смотрю. Время не торопится. Время вообще перестает быть временем в привычном смысле. Оно превращается в материал, плотный, вязкий, который нужно как-то преодолеть. Час — это не 60 минут, это препятствие, которое нужно пройти. Я откладываю книгу, смотрю в потолок. Желтое пятно сырости в правом углу. Оно такое же, как утром, такое же, как вчера, такое же, как было неделю назад. Ничего не изменилось. Ни 1 миллиметр. А я продолжаю на него смотреть. 2:30. Мысли приходят сами, без спросу, без логики. Это здесь нормально. Голова без внешнего потока начинает создавать внутренний. Вспоминает что-то, придумывает что-то, крутит одно и то же по кругу. Сегодня почему-то вспомнился запах. Конкретный запах — жареная картошка. Не знаю, почему именно это. Просто пришло и все. Острый, горячий запах жареной картошки на сковородке, когда она уже почти готова и можно снимать. Такой специфический, чуть дымный. Я несколько секунд просто стоял с этим запахом в голове. Потом он ушел, и стало хуже, чем до него. Потому что был и ушел. Это хуже, чем если бы не было вовсе. Вот что делает с тобой изоляция. Не отнимает воспоминания, делает их болезненными. Каждое хорошее воспоминание здесь — это маленький укол, потому что оно напоминает о разрыве, о том, что было и чего больше нет. И неизвестно, будет ли когда-нибудь. Но я тогда еще не понимал, насколько глубоко это заходит, насколько далеко может уйти человек внутрь себя, когда снаружи совсем ничего нет. Это я понял позже, гораздо позже. 3 часа дня, обед. Звук тележки в коридоре, и все внутри сразу переключается, моментально. Только что был этот вязкий остановившийся день, и вдруг есть звук, конкретный, материальный, движущийся звук. Тележка едет от двери к двери, приближается. Это не радость, это облегчение. Разница важная. Радость — это что-то теплое, идущее изнутри.
Облегчение — это просто когда что-то тяжелое немного отпустило. Вот именно это. Кормушка открылась, поднос внутрь, суп, сегодня щи, горячие, с запахом. Второе — каша с котлетой, хлеб, компот. Я ем медленно, специально медленно, растягиваю, потому что пока ем, есть занятие, есть вкус, запах, тепло, есть что-то физически настоящее, что происходит прямо сейчас. После 2 часов остановившегося времени это почти роскошь. Котлета сухая, щи нормальные, компот сладкий. Я доедаю все, ставлю поднос к кормушке, и снова тишина. 4 часа дня. После обеда немного легче. Не потому, что обед хорош, просто перевал пройден, середина дня позади. Теперь под горку. Вечер ближе, чем утро. Прогулка была до обеда, обед был, теперь ужин где-то впереди, потом отбой. Это не радует, но дает направление. Я снова берусь за книгу, на этот раз легче. Мозг немного разогрелся за день, чтение идет быстрее, страница за страницей. Я не считаю их больше, просто читаю. История в книге простая, про людей, которые куда-то едут и что-то ищут. Неважно, что именно, важно, что они движутся. Они в движении. Они едут куда-то, разговаривают, смотрят в окна поездов, встречают других людей. Я читаю об этом и думаю, ехать в поезде, смотреть в окно, видеть, как меняется пейзаж. Я не могу сейчас вспомнить, когда последний раз ехал в поезде и смотрел в окно. Помню, что это было. Помню, что воспринимал это как само собой разумеющееся. Садишься, едешь, смотришь. Обычное дело. Теперь это звучит как что-то из другой вселенной. 5 часов дня. Проверка. Снова. Кормушка, взгляд. Кормушка закрылась. Я не вздрогнул, не напрягся. Просто стоял, как положено. Это уже на уровне тела, не сознания. В коридоре снова шаги. Другие, быстрее, чем обычно. Куда-то идут с целью. Потом голос. Один, четкий. Что-то коротко сказал. Потом шаги удалились. Я слушал, пытался понять, что. Не разобрал. И вот здесь самое странное в дне в Харпе. Это желание понять, что происходит за дверью. Любое движение, любой звук, ты автоматически пытаешься его расшифровать. Кто идет, куда, зачем. Не из паранойи, просто потому, что это информация. Любая информация здесь имеет ценность. Потому что ее мало. Снаружи вы тонете в информации. Она льется со всех сторон. Телефон, разговоры, реклама, новости, случайные фразы прохожих. Вы не успеваете ее обработать, она просто фон. Здесь наоборот. Каждый звук в коридоре — это событие. Каждый голос — данные. Мозг моментально их захватывает и пытается сложить в картину. Это адаптация. Снова адаптация. Только такая, от которой немного не по себе, когда понимаешь, что она произошла. 6 часов вечера. За окном темно. Конечно, темно. По-прежнему. Но сейчас это темно другое. Это уже вечернее темно, не дневное. Я знаю это не по свету, потому что скоро ужин. Что день заканчивается. Что еще несколько часов и отбой. Я откладываю книгу, встаю, делаю несколько шагов, смотрю в окно. Там фонарь качается. Все так же качается. Туда-обратно. Один день почти прошел. Один из очень многих. Один из бесконечного количества таких же дней. С той же кашей, с теми же проверками, с тем же качающимся фонарем, с теми же мыслями по кругу. И вот здесь, у окна, глядя на этот фонарь, я думаю об одной вещи. Думаю о том, что самое страшное в этом месте не холод, не режим, не изоляция. Самое страшное — это когда ты замечаешь, что день прошел, и ты почти не заметил как. Что он просто случился. Что ты был в нем, но как будто чуть в стороне. Наблюдал за собой со стороны, как кто-то другой сидит на табурете, читает книгу, смотрит на царапину на стене. Это и есть то, о чем не говорят, когда говорят про тюрьму. Не про страдания, про отсутствие.
про то, как человек тихо, без драмы, начинает уходить куда-то внутрь себя. И в какой-то момент перестает замечать, что уходит. Я понял это только к вечеру первого дня. А дальше было еще интереснее, потому что следующее, что произошло, я не ожидал вообще. Когда открывается дверь, я уже стою. Не потому, что предупредили, просто слышишь шаги и знаешь. Тело знает. Встаешь автоматически, руки за спину, смотришь в пол. Стойка. Так положено при перемещении. Первое время казалось унизительным, потом просто стал делать. Как умываешься, как заправляешь кровать, просто делаешь. Охранник в дверях, второй за спиной в коридоре. Минимум 2 на 1. Это протокол. Всегда. Идем. Коридор длинный, с поворотом. Пол бетон, крашеный, в некоторых местах стертый до серого. Потолок низкий. Лампы через каждые несколько метров, желтые, одинаковые. Эхо шагов. Моих и их. 3 пары ног по бетону. Больше ничего. Я смотрю вниз, как положено, но краем глаза вижу стены. Крашеные, светло-зеленые внизу, белые сверху. Такой цвет бывает в старых больницах или в школах Советского Союза. Я не знаю, почему именно этот цвет. Наверное, просто дешево и практично. Наверное, никто не думал ни о чем другом, когда красил. Поворот. Еще один коридор. Потом дверь. Тяжелая, металлическая. Охранник открывает ключом. 1 замок, 2, 3. 3 замка на одной двери. Это граница между внутренним и наружным. За ней улица. Дверь открывается. И первое что? Холод. Не тот холод, что в камере. Тот статичный, равномерный, привычный. Этот живой. Он движется. Он сразу везде. В лицо, в уши, в легкие. Резкий, острый, как будто кто-то схватил тебя за горло снаружи и держит. Минус 38. Я узнал потом. Сейчас просто чувствую. Первый вдох, и легкие получают что-то, что не было внутри. Воздух другой. Не казенный, не застоявшийся. Настоящий уличный воздух. Арктический, чистый. Такой чистый, что почти режет. Я делаю еще один вдох. Медленнее. Это единственный момент за день, когда дышится полностью. Не в смысле кислорода, в смысле полно, целиком. Как будто внутри что-то раскрывается, чего не раскрывалось с утра. Выдох. Пар густой, белый, сразу уходит в сторону. Ветер уносит его. Ветер здесь всегда. Не сильный, просто постоянный. Тундровый. Он идет ниоткуда и отовсюду одновременно. Горизонтальный, ровный, без порывов. Просто есть и все. Прогулочный дворик. Я видел такие на фотографиях еще до того, как сюда попал. Думал, понимаешь, что это? Не понимал. Это бетонный прямоугольник. Высота стен метров 5-6. Сверху решетка. Через нее небо. Темное январское небо над Харпом. Звезды, если нет облаков. Сегодня есть облака, небо серое, без звезд. Просто серое прямоугольное небо над бетонными стенами. Размер дворика примерно 8 на 10 метров. Я отмерил шагами в первый раз. 8 на 10. Это вся улица, весь внешний мир, который доступен. 80 квадратных метров неба и бетона. Охранники становятся у входа. Я иду в дворик. Один. Дверь за мной не закрывается, они стоят в проеме, наблюдают. Но я один в этом пространстве, один с этим небом, один с этим холодом. Первые несколько секунд просто стою, смотрю вверх, на это серое прямоугольное небо, на облака, которые медленно идут куда-то. Медленно, тяжело, как будто им тоже холодно. Где-то там, высоко, они движутся, куда-то, в сторону, которую я не вижу, в ту сторону, куда я не могу. Лицо уже горит от мороза. Уши сразу, нос через несколько секунд. Это не боль, это просто очень холодно. Тело начинает экономить тепло, сужает сосуды на коже, тянет все к центру. Ты это чувствуешь физически, как тепло уходит с лица внутрь. Я начинаю ходить. Не потому что хочется ходить, потому что если стоять, быстро замерзнешь.
Это не выбор, это физиология. 8 шагов вдоль длинной стены. Разворот. 8 шагов обратно. Разворот. Потом поперек. 10 шагов. Разворот. 10 обратно. Это периметр. Это весь маршрут, который возможен. 8 шагов. Разворот. 8 шагов. Разворот. Снаружи ветер. Здесь в дворике он слабее, стены защищают, но не полностью. Он все равно находит путь. Через решетку сверху, через щели, просто находит. Он всегда находит. 10 минут прошло. Нос перестал чувствовать температуру. Это не значит, что стало теплее. Это значит, что нос замерз и больше не сигнализирует. Пальцы в перчатках. Я сжимаю и разжимаю кулаки на ходу. Это помогает. Кровь гоняется, пальцы остаются в строю. 8 шагов. Разворот. Я смотрю на стены. Бетон, старый, с потеками. В нескольких местах трещины. По трещинам идет иней, тонкий, белый, кристаллический. В другой ситуации это было бы красиво. Здесь просто холодно. На одной стене след от руки. Кто-то приложил руку к бетону. Давно, когда стена была влажной или окрашенной. Осталось отпечаток ладони. Четкий, с пальцами. Маленький, женская рука или подростковая. Я останавливаюсь и смотрю на этот отпечаток. Кто это был? Когда? Зачем прислонил руку к стене? Может, случайно? Может, намеренно? Оставить что-то? Доказательство того, что был, что существовал, что рука была и прикоснулась к этому бетону. Я стою и смотрю на чужую ладонь на стене. Потом иду дальше. 15 минут. Половина. 30 минут прогулки — это норма. В некоторых учреждениях час. Здесь 30. Зимой иногда меньше, если мороз совсем критический. Сегодня 30. 15 уже прошло. Значит, столько же осталось. Я смотрю на небо. Облака сдвинулись. Чуть-чуть, едва заметно. В одном месте между ними просвет. Не синий, белый, светлый. Как будто там, за облаками, есть что-то светлое. Не солнце, солнца нет, полярная ночь. Просто светлее. Я смотрю на этот просвет, пока он не закрывается снова. Закрывается через несколько секунд. Серое небо снова ровное, без просветов. 8 шагов. Разворот. Думаю о том, что это небо одно. Вот это самое небо, которое я вижу через решетку. Оно же над Москвой, над Питером, над любым городом. Одно небо на всех. Эти же облака, может, через несколько часов будут где-то еще, где люди идут по улице и не смотрят вверх. Это маленькое наблюдение, незначительное, но оно как-то держит. Не греет, но держит. Небо одно. Это факт. И в нем есть что-то, что не поддается стенам и решеткам. 20 минут. Пальцы начинают неметь, несмотря на перчатки. Щеки, уже не чувствую их толком. Дышу через нос. Через рот нельзя долго, слишком холодный воздух сразу идет в легкие. Нос хоть немного согревает его. Каждый выдох — облако пара. Я смотрю на него. Оно существует секунду и исчезает. Уносится ветром. Буквально, мое дыхание уносит ветер. Материальное, физически существующее облако моего дыхания, и через секунду его нет. 8 шагов. Разворот. Я думаю, вот оно, это место. Вот Харп. Вот что это такое — ходить 8 шагов в одну сторону и 8 обратно в минус 38. Смотреть на чужой отпечаток ладони на стене. Смотреть на просвет между облаками, который закрывается через 3 секунды. Смотреть, как уносит ветром твое собственное дыхание. Это прогулка. Единственный выход на улицу за день. 30 минут. 80 квадратных метров бетона. Решетка сверху. Это все. 25 минут. Охранник у двери говорит 5 минут. Спокойно, без интонации. Информация. 5 минут. Я делаю еще несколько кругов. Быстрее, чем раньше, не потому что спешу, а потому что холод добрался уже до спины, через куртку, и движение — это единственное, что еще как-то противостоит ему. 8 шагов. Быстрее. Разворот.
8 шагов. Смотрю вверх последний раз. Серое небо, облака. Ветер где-то там, высоко. Нет просвета. Просто серо. Просто небо. Последний вдох, глубокий, полный, как в начале. Только теперь воздух уже не кажется таким чистым. Просто очень холодный. Очень. Выдох. Облако пара. Ветер уносит. Охранник говорит «всё». Разворачиваюсь. Стойка. Иду к двери. Те же 3 замка в обратном порядке. Тот же коридор. Те же желтые лампы. Тот же бетонный пол. Тот же поворот. Тот же запах. Казенный, сухой, закрытый. Дверь хаты открывается. Захожу. Закрывается. Щелчок замка. Тишина. Тепло относительное, хатное. После улицы ощущается как тепло, хотя еще час назад казалось холодным. Я сажусь на кровать. Руки в карманы. Отогревать. Пальцы покалывают, кровь возвращается. Это неприятно. Несколько минут покалывания. Потом проходит. Смотрю на дверь. За дверью тот коридор. За коридором тот дворик. Там сейчас ветер. Минус 38. Серое небо без просветов. И чужой отпечаток ладони на бетонной стене. Я думаю, следующий раз завтра. В то же время. Те же 30 минут. Те же 8 шагов и разворот. И вдруг отчетливо, ясно, я понимаю одну вещь. Я только что провел на улице 30 минут. 30 минут за весь день, и это лучшее, что было сегодня. 30 минут мороза, бетона и серого неба без просветов — это лучшее за весь день. Это и есть харп. Не то, что происходит внутри, а то, что понимаешь вот в эту секунду, когда дверь закрылась, и ты снова один. Что 30 минут мороза — это лучшее. Что ты ждешь этого весь день. Что будешь ждать завтра и послезавтра. И вот тут до меня дошло кое-что еще. Что-то, о чем я не думал раньше. О людях, которые в этих двориках ходят не первый год, не первый десяток лет. О том, как выглядит этот дворик для человека, который видел его несколько тысяч раз. Это я понял к вечеру. И лучше бы не понимал. После прогулки несколько минут просто сижу. Пальцы отошли, щеки тоже. Тело вернулось в рабочее состояние. Не теплое, просто рабочее. Это разные вещи. Теплым здесь не бываешь почти никогда. Просто не замерз. Это и есть норма. Смотрю в стол. Там книга, та же, что с утра. Я ее за день не дочитал, еще 3 осталась. Можно было бы взять и читать, но не хочется. Не потому, что неинтересно, просто нет сил на чужую историю. Вечером силы уходят на что-то другое. На что — непонятно. Просто уходят. Это и есть вечерняя усталость в харпе. Не физическая, не от нагрузки, от дня. От самого дня, от его длины, от его тишины, от его монотонности. Ты устаешь, не делая ничего. Это звучит странно снаружи. Здесь это просто факт. 6:30. Ужин, тележка, кормушка, поднос. Сегодня гречка с рыбой. Хлеб, чай. Я ем не спеша, без мыслей особых. Просто ем. Смотрю на стол перед собой. Думаю ни о чем конкретном. Просто плывут какие-то образы. Ни воспоминания, ни планы. Просто что-то фоновое, размытое. Мозг к вечеру переходит в какой-то полуавтоматический режим. Рыба пересолена. Замечаю это и тут же перестаю замечать. Неважно. Допиваю чай. Горячий, последний горячий за день. Держу кружку долго. Просто держу, пока не остынет. Потом ставлю к кормушке. Все. Ужин закончился. 7 вечера. 3 часа до отбоя. 3 часа. Раньше я думал, 3 часа — это немного. Быстро пролетит. Нет. Вечерние 3 часа в хате — это отдельный вид времени. Они не летят. Они идут. Медленно, устало, как человек в конце длинного дня.
шаг за шагом. Я сижу на кровати. Не лежу, нельзя, отбой еще не объявили. Спиной к стене, ноги вытянуты. Смотрю перед собой. В камере тихо, в коридоре тихо, вообще тихо. Это вечерняя тишина. Она другая, чем дневная. Дневная тишина давящая, в ней есть напряжение ожидания. Вечерняя другая. Она просто есть, без напряжения. Просто тишина, которая никуда не торопится. Где-то в трубах звук воды. Тихий, булькающий. Это почти белый шум. Я его замечаю только когда все остальное совсем замолкает. Слушаю трубы. Несколько минут. Потом перестаю слышать. Не потому, что звук ушел. Просто мозг перестал его выделять из фона. Так всегда. Привыкаешь к звуку, и он исчезает. Становится частью тишины. 7:45. Я достаю лист бумаги. Бумага и ручка разрешено, в ограниченном количестве. Это один из немногих инструментов. Сижу с этим листом и смотрю на него. Хочу написать письмо. Есть кому, есть человек, которому можно написать. Но я сижу и не знаю, с чего начать. Не потому, что нечего сказать, потому что все, что могу написать честно, это то, о чем не хочу писать. Про холод, про тишину, про отпечаток ладони на бетоне в прогулочном дворике, про то, как ел рыбу и не почувствовал вкуса. Это не то, что нужно отправлять человеку снаружи. Это ляжет на него. И что он с этим сделает? Будет думать об этом. Будет хуже ему, не лучше. Поэтому пишу другое. Пишу. Нормально. Держусь. Все в порядке. Пишу про книгу, что читаю, что интересно. Пишу что-то нейтральное, безопасное, что не причинит боль. Ложь. Не злая, просто ложь из милосердия. Таких писем отсюда тысячи. Каждый пишет что-то похожее. Нормально, держусь, не беспокойся. Я пишу это письмо, складываю, кладу у двери, утром заберут. Смотрю на сложенный лист. Думаю о том человеке снаружи, о том, что он сейчас делает. Может, ужинает, может, смотрит что-то, может, думает обо мне. Или не думает, и это тоже нормально. Жизнь продолжается, у людей свое. Не знаю, что хуже, когда думает или когда не думает. 8 вечера, 2 часа до отбоя. Я встаю. Делаю несколько шагов, привычных. 3 туда, 3 обратно. Не для разминки, просто движение. Тело просит. Останавливаюсь у окна. Снаружи фонарь. Качается. Он качался утром, качался днем, качается сейчас. Ветер не останавливается. Никогда. Здесь ветер — это константа. Как холод, как тишина. Просто есть. Смотрю на него и думаю об одном человеке. Не о том, кому написал письмо, о другом, из тех, кто здесь давно. Я видел его мельком, при каком-то перемещении, случайно. Секунда, не больше. Охранники сразу развели, но я успел заметить его лицо. Не злое, не сломанное, просто пустое. Спокойное такой спокойностью, которая не от умиротворения, от чего-то другого, от отсутствия. Как будто внутри что-то выключилось, давно, аккуратно, без шума. Я тогда подумал, что это? Смирение? Безумие? Что-то третье? К вечеру первого дня я начал понимать. Не полностью, но направление. Это вот что. Когда долго нет ничего, человек не ломается резко. Он не кричит, не бьется об стены. Он просто тихо становится меньше. Сам себя меньше. Убирает что-то лишнее, потом еще что-то, потом еще, пока не остается только то, что нужно для того, чтобы просто продолжаться. Это не жизнь в полном смысле, но это и не смерть. Это что-то среднее, у которого нет точного слова. И вот тут мне стало по-настоящему тяжело. Не от холода и не от тишины. От этого понимания.
От того, что я увидел в том лице и начал угадывать в себе. Первые следы того же процесса. Первые, едва заметные. Я тогда не хотел об этом думать. Отвернулся от окна. Сел. 8:45. Проверка. Кормушка. Взгляд. Закрылась. Я даже не вздрогнул, не повернул голову. Просто стоял там, где стоял, у стола, руки на виду. Рефлекс уже полный. За один день уже полный. Это, наверное, самое точное измерение того, что делает с тобой это место. Ни дни, ни недели. Один день, и ты уже не вздрагиваешь от кормушки. Один день, и рефлекс готов. Что будет через месяц, я не хотел об этом думать. Не думал. 9 вечера, час до отбоя. Самый странный час. Уже почти конец, уже чувствуется финишная прямая. Но час — это еще долго. Достаточно долго, чтобы не расслабляться. Недостаточно долго, чтобы начинать что-то серьезное. Я просто сижу, не читаю, не думаю специально, не смотрю ни на что конкретное. Просто существую в этом часе. Жду, пока он пройдет. Это не медитация, это не покой. Это ожидание без объекта. Ждешь не чего-то хорошего. Ждешь просто следующего момента. Потом еще одного. Пока не объявят отбой. В коридоре тихо, совсем. Редкие шаги охранника, дальние, почти неслышные. Все учреждение к вечеру как будто замирает, как будто и оно устало. Как будто механизм снижает обороты, не останавливается, просто снижает. За окном ветер, фонарь качается. Снаружи -40 уже, наверное. Ночью всегда холоднее. Где-то там, в тундре, темнота. Абсолютная, без фонарей, без огней. Просто снег и темнота, и ветер. На сотни километров. Никого, ничего. Это самое одинокое место, которое я могу представить. Не хата, не этот дворик, а вот та тундра за 3 периметрами. Она никого не держит, она просто есть. И она делает побег бессмысленным, вернее любого замка. Я думаю об этом, о тундре, о том, что снаружи от этих стен еще более пустое пространство, чем внутри. Это странное открытие, что снаружи не свобода, снаружи другая клетка, без стен, без крыши, без замков, но такая, из которой не выйдешь. Тундра в -40 — это тоже камера, просто очень большая. 9:50. Через 10 минут отбой. Я начинаю готовиться. Это занимает немного. Зубная щетка, умывание, переодеться. Несколько минут. Потом лечь. Не спать еще. Лечь и ждать команды. Умываюсь. Холодная вода снова. Последний раз за день. Смотрю на себя в металлическое зеркало. Мутный контур. Примерно я. Немного другой, чем утром. Или тот же. Не поймешь в таком зеркале. Ложусь. Укрываюсь. Смотрю в потолок. Желтое пятно сырости в правом углу. То же самое. Точно то же самое, что утром. Ни на миллиметр не изменилось. Весь день прошел, а оно осталось. Я смотрю на него и думаю. Это пятно было здесь до меня. И будет после. Просто будет. Я закрываю глаза. Один день прошел. И вот тут, тихо, почти без слов, приходит одна мысль. Та, которую я весь день отгонял, которую не хотел думать, потому что знал, если начну, не остановлюсь. Мысль простая. Один день прошел. И завтра будет такой же, и послезавтра, и через неделю, и через год. Такой же потолок, такое же пятно, такая же кормушка, такой же дворик с 8 шагами и разворотом. Все такое же. Каждый день. Я лежу и держу эту мысль. Не борюсь с ней, просто держу. Потому что здесь научился не бороться с тем, что больше тебя. Просто держи, дыши. Жди следующего момента. Следующий момент придет. Он всегда приходит. Пока всегда. Ночь здесь не начинается резко. Она как будто медленно накрывает. Сначала становится тише, потом холоднее. И в какой-то момент ты понимаешь — все, день закончился. Но легче не стало. Я ложусь на койку и уже знаю, что сейчас будет. Днем хотя бы есть движение, подъем, режим,
какие-то действия. Ты не думаешь, ты просто живешь по правилам. Ночью правил нет. Ты остаешься один. Я закрываю глаза, пытаюсь уснуть, как раньше, просто лечь и провалиться. Но здесь это не работает. Тело лежит спокойно, а внутри все напряжено. Как будто нельзя расслабиться до конца. Сначала я слушаю. Где-то в коридоре коротко звенит металл. Потом шаги. Ровные, без спешки. Кто-то проходит. На секунду кажется, что сейчас что-то произойдет. Но нет. Снова тишина. И вот тут начинается самое тяжелое. Потому что в тишине ты остаешься наедине с собой. Мысли приходят сами. Ты их не зовешь, они просто появляются. Сначала медленно, потом быстрее, и ты уже не успеваешь их остановить. Одна цепляется за другую. Сначала это что-то обычное. Воспоминания, лица, разговоры, мелочи, которые раньше вообще ничего не значили. И на секунду кажется, что это даже помогает. Но это обман. Потом все меняется. Ты начинаешь прокручивать одно и то же. Снова и снова. Как будто ищешь момент, где можно было все остановить. Где было еще не поздно. Слова, решения, действия. И каждый раз приходишь к одному. Поздно. Я открываю глаза, смотрю в потолок. Почти ничего не видно, но я знаю его наизусть. Здесь быстро запоминаешь такие вещи, потому что больше смотреть не на что. Кажется, что прошло уже много времени. Может, час, может, больше. Но здесь это не понять. Время ночью не идет. Оно тянется. И чем дольше лежишь, тем сильнее это чувствуешь. Я снова закрываю глаза. Пытаюсь считать дыхание. Вдох, выдох, снова вдох. Хватает на несколько секунд. Потом все возвращается. И вот это уже сложнее. Появляется мысль, от которой не получается избавиться. А что, если это не закончится? Не эта ночь. Вообще ничего. Я ловлю себя на том, что начинаю прислушиваться к любому звуку, даже самому слабому. Скрип, шаг, щелчок. Любой звук — это хоть какое-то движение, как будто доказательство, что время все-таки идет. Но потом снова тишина. И в этой тишине мысли становятся громче. Самое громкое здесь — не двери, это ты сам. Я переворачиваюсь на бок. Койка холодная, воздух холодный. Здесь все холодное. И со временем ты понимаешь, это не только про стены. Внутри становится так же. Я пытаюсь вспомнить, как это — просто уснуть. Без напряжения, без этого постоянного ощущения, что ты все время на контроле. Но это чувство уже где-то далеко. Как будто не с тобой было. Снова шаги в коридоре. Ближе. Останавливаются. Несколько секунд. Потом уходят. И я автоматически считаю, сколько длилась пауза, сколько шагов. Как будто это что-то меняет. Но нет. Контроля здесь нет. И в какой-то момент приходит понимание, которое давит сильнее всего. Здесь не страшно ночью. Здесь страшно то, что ночь ничем не отличается от следующей. Проснулся, прожил, лег. И снова то же самое. И чем дольше лежишь, тем спокойнее это звучит. Без эмоций, как факт. Я снова закрываю глаза, уже не пытаясь уснуть, а просто потому, что так легче не смотреть в темноту. Организм постепенно сдает, мысли становятся медленнее, как будто теряют силу. Но полностью они не уходят. Они остаются рядом, фоном, постоянно. Ты не засыпаешь, ты просто на время отключаешься. И даже в этот момент внутри остается ощущение, что это не отдых, это пауза, короткая, неглубокая, как будто тебя просто временно убрали из реальности. И где-то на границе этого состояния появляется одна мысль, которая не дает провалиться полностью. Я думал, что к этому можно привыкнуть, к режиму, к тишине, к этим стенам. Но самое странное, ты правда привыкаешь.
Не сразу, медленно, почти незаметно. И в какой-то момент понимаешь, дело уже не вместе. Дело в том, что внутри тебя что-то меняется. Завтра будет тот же подъем, та же хата, те же стены. И если досмотрел до этого момента, ты уже понимаешь, почему отсюда сложнее выйти, чем кажется. Напиши в комментариях, как ты думаешь, к этому вообще можно привыкнуть? И если было ощущение, что ты там, поставь лайк и подпишись.